Вопрос с доверием, но это вопрос такой динамичный. То есть, если, например, я доверяю, я вступаю в социальное вза... взаимодействие, и э, выигрывает тот, кто меня обманет, вообще говоря. Вот если я столкнулась с тем, кто меня обманул, то он выиграл, я проиграла. Да. В следующий раз я, конечно, подумаю и да. больше уже, видимо, доверять не буду. Но это, конечно, вопрос э, такой глубокий. И да, ну секундочку, я просто знаю еще такой момент. Задавали вопрос, а как вообще доверие это возникло? Потому что выигрывает это, конечно, тот, кто э, обманывает. Но здесь много как бы, таких оказалось э, вглубь, очень далеко э, вошла да, тем, возникла, ну, да, в развития да, но вот один такой момент. Вот, например, если те, кто значит, охотились на Мамонта, да, то понятно, что э, если ты будешь сидеть прятаться от Мамонта, а все остальные его завалят, а потом ты подошел, ты выиграл. Да, вот они рискуют жаль, ну, да, Нет, они... Нет, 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 все сражаются, но они рискуют жизнью, они могут погибнуть. А ты в это время тихонечко там где-то просидел, вот за спинами спрятался, ну и, конечно... Завалили Валерию Вамонта, то, тогда ты выиграл, да? Но... Нет, ты не проиграл, потому что тебя не дадут в мясо. Нет, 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 но ты сделал хитрость, никто не заметил, конечно, <связывая> это. вот. вот. А, <связывая> вопрос, <связывая> да, так, не так, не так вот, э, как бы еще э, э, продолжение этой истории произошло э, вот в какую сторону. Вот когда появляется э, какая-то группа людей, которая говорит, хорошо, я не буду не охотиться на мамонта, не как бы сидеть в кустах. Я буду заниматься земледелием. То вот в таком случае ситуация меняется. Даже вот те, как, те желающие просидеть в кустах и как бы нечестно поступить в это, потому что... прошу прощения, задавайте вопрос, вы сейчас говорите лекцию, а мы... Не, нет, ну какой-то, у меня есть вопрос, который... <связывающие> <связывающие> что именно, что вас волнует? Но, это, вопрос. это вопрос к доверию, который <связывающие> я как хочу объяснить, жизнь? да, я хочу объяснить вот э, этот момент. Так, вы а, говорите о просто естественном пути, а нам нужно ускорить, вот в чем проблема. Есть, естественно, а, пути формирования доверия. Да, нет. вот ускорить, специально ускорить, я es aware. как бы не вижу такого, сказать всем пути доверять, это ah athlete? невозможно. Да, невозможно. Alberto. Так вот, вопрос такой. Нет, нет. Я хотела бы... Вы вопрос? Вы вопрос? не можете задать не можете задать вопрос? Вы не можете не я хочу сказать, что вы же знаете, кто бывал в США, самое страшное преступление это соврать. Самое страшное наказание за вратье. Вы становитесь маргиналом. Вот в примере с Мамонтом, человек, который не захочет вместе со всеми рисковать, его изгонят из общины. Так, это и есть главный путь формирования доверия. Если общество начинает таким образом себя вести, что человек, который обманул, он теряет репутацию и вместе с репутацией теряет все остальное, а каким образом это можно сделать? Кто вам сказал, что вот пока мы не имеем претензий к тому, кто врет, мы сами, то да, эта атмосфера есть. Как только мы, чем больше людей будут иметь претензии к этому человеку, атмосфера уходит. А как она возникла? Она именно так и возникла. Человек, который соврал, он просто становится маргиналом. Это тот путь, который нам надо идти. Вы можете сказать, что это невозможно, а я могу сказать, что человек, который говорит, что это невозможно, он обеспечивает бедность в стране. Страна, где этого нет, будет всегда бедной. Ну иначе, если вот это невозможно, если бы это было невозможно, то это бы не, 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 не было бы в европейских странах. Вот. Александр Ильич, в том же почти разрезе, в котором сейчас идет дискуссия, вопрос следующего характера. Все-таки гражданское сообщество основано на моральных принципах, которое пытается влиять на государство. В конце концов приходит к тому, что оно должно становиться организованное движение. То есть партии, заводить свою бюрократию, структуру и так далее. Я хочу это сказать в сравнении с тем, что наблюдалось на последних выборах в Европе, где явка была критически низка, особенно Польша ну, 22%, то есть страна наиболее успешная в э, Восточной Европе, да, которая помнит еще советский лагерь, военное положение и так дальше. Смысл в том, что как трансформировать моральное движение, которое должно, скажем, конечно, своей целью ставить вот создание. Ну, то есть в параллельных курсах, да, с разным временем, с позицией. Но создание того государства, которое мы хотим. Вот, пример Европы, я работаю с моими иностранцами, например, я спрашиваю, что вас не устроило, почему вы на выборы пошли так мало. Реки говорят, ну вот долги большие, реки говорят, ну вот в Брюсселе все решения принимаются. Почему народ не голосовал? Да, такое низкое. То есть мы говорим о доверии? Мое понимание такое, что в острых ситуациях большая часть голосует. Когда люди э, считают, что особых изменений не будет при изменении политики, тогда они не голосуют. То есть есть некая стабильность, которая их устраивает. Если острая ситуация, они голосуют, причем голосуют даже коктейлем Молотова. То есть чем острее ситуация, тем активнее люди а не наоборот. Я ну, думаю, можно определять комфортно... и такой ракурс, но все-таки э, пессимизма у них больше. И самое основное, я сейчас спросить. Не одинаково. <с Had> да. Больше всего оптимизма у дикарей в тропиках. Они <с had it back> счастливы. Ну, хорошо, дискуссия. такой. Добрый день. Ольга Пилипенко, Наркал. Я бы хотела ближе к земле. Можно таких вопросов, Слышно? Не так слышно, и без микрофона слышно. Пожалуйста, а? не без микрофона слышно. Пожалуйста. Хотелось бы уточнить. Как-то могу он... Хотелось бы уточнить такой вопрос. Мы все прекрасно знаем, что фактически Крым мы в ближайшее время не увидим наше правительство делает вид, что этого нет, и социальная защита населения и так далее, это лозунги провозглашались. Хотелось бы ваше видение, как можно регулировать сейчас на сегодняшний день экономические взаимоотношения с Крымом, потому что это очень большая проблема для предприятий, которые имеют там свою деятельность вели. Какие шаги предпринимаются и слышат ли правительство специалистов в этой области? как это можно сделать. И второй вопрос, если можно, какие планы в налоговом заменении нашей системы налогообложения. Занимаетесь ли вы этим? И опять-таки, какие рекомендации? Нет, я не занимаюсь, это мой хороший знакомый Добровский, работает при Шеремете в этой комиссии, но я просто этим не занимаюсь, и я боюсь, что у них планы такие революционные, а мой прогноз, если хотите, то э, структура налога уже не будет изменена. Все-таки мы э, сейчас э, в стране, которая воюет. И как минимум нужно э, мир, чтобы э, там, например, такие мощные структурные изменения, э, которые касаются того, чтобы кардинально изменить налогообложение. А первое, ваш вопрос о том, как, как э, договориться с агрессором в отношении сферы его оккупации, то скажу честно, я не знаю. Я не представляю себе, значит, я думаю, что политическая проблема будет давлеть на экономическим. То есть самое простое признать, что Крым русский, и начинать просто значит, себя вести так, как будто это русский. Но это абсолютно не годится нам с точки зрения политической. Поэтому мы будем ограничивать. Я уверен, что мы будем ограничивать э -э, контакты. Да, пожалуйста. пожалуйста. Добрый день. Мы только что услышали очень интересную лекцию вашу о ценностях, о моральной трансформации нашего общества. А скажите, если можно, в пунктах, над чем именно лично вы сейчас работаете в контексте развития страны? Вот над этим я нет, давайте... связь. Значит, связь между ценностями и институтами. то есть теоретически. Ну, вы знаете, что последний раз я был советником у Ющенко. С Януковичем я никаких контактов не имел. И с его дни, и дни. А что касается Ющенко, то я могу сказать, что тогда ну, я старался показать ему, каким образом нужно производить реформы системно, и в частности, например, что реформы нельзя получать бюрократам, а необходимы специальные структуры, э, которые имеют начало и конец, и финансы, и э, бюрократы, играют там роль советников, они не решают вопрос. Э, вот такого рода техника и применялась нами э, в начале 90-х, когда были созданы специальные структуры для реформ. После Юши ничего не получилось. Юши не проводил. Хотя очень хотел. Но как-то вот он ограничивался хотением. Челки мешали. А? Челы мешали работать. Ну, не знаю, что мешало, но не получалось. Может быть, в гуманитарной сфере что-то было, но вот в экономически просто ничего. Я прошу прощения, вы думаете, что говорите? Слушай, вам нет, Касар. Поэтому я хочу сказать, что если ну, я уже немножко этого возраста не подхожу к э, активным реформаторам, но если бы так случилось, что меня бы позвали, то я бы занялся бы именно технологией реформ. То есть я бы настаивал на том, что реформы должны вестись не так, как они велись. Я сказал так. Без бюрократичной сильной социальной. Я считаю, что Извините, я должен сказать. Я считаю, что если человек говорит, что мы должны провести реформы, которые, как это стандартно, но которые не нравятся населению, они болезненны населению, не популярны, на не популярны вот, то это свидетельствует о плохой проработанности реформ. Так вот, реформы должны прорываться таким образом, чтобы были социальные амортизаторы, которые как минимум обеспечивают, ну, не негативное отношение к этим реформам. Если это не проработано, начинается негативное отношение. Как это делается, это длинная история. Но на примере пенсионной реформы видно, как глупо она была начата. А, Можно вопрос? Ну, давай. Нет, Давайте позже, я готов ответить. А, вопрос. Вот как быть, какая должна быть скорость реформ при нашей сложившейся структуре? — Скорость реформ? — Скорость реформ — это один, а второй вытекает из первой. Э, если скорость будет недостаточна, у нас после федеральной возможно октябрьская реформа? — Это два разных вопроса. — Это два в да. да. э -э ну, Зависит от сущности реформы. Серьезная реформа длятся несколько лет. Всегда. Для того, чтобы перейти из одного состояния в другое, нужно несколько лет. Поэтому более быстрой скорости не бывает. Не бывает реформ, которые делаются за один день. Разве что кроме денежных, которые вводятся в один день, хотя готовятся годами. Что касается, да, так вот я как раз хотел сказать, что реформы, для того, чтобы они не были бесконечны, необходимо, чтобы это делали специальное агентство, которое имеет начало и конец. И план реформы, и есть начало и конец этой реформы, и у него отдельное финансирование, и еще несколько важных моментов, которые обеспечивают начало и конец реформы. Ваши что... прогнозы попробовали для нас? Да. Ну, война идет. Ну, давайте пусть война кончится. Ну, где вы видели, что реформы шли во время войны? Спасибо. А что касается, будет ли еще... Я абсолютно уверен что ужасная революция не закончилась и она еще будет, но не через месяц, не через два. Это, это может быть какие-то другие условия, но не в связи с недовольством населения, а в связи с повышением зрелости этого третьего сословия. Она будет более зрела и более уверена брать власть в свои руки. Еще вопрос? вопрос можно можно ну, немножко остановиться на сепаратив хозяйства? Я, вы знаете, что мне, по-моему, без микрофона слышнее, чем с ним. Да? Да. Да. А то так... половину слова слышно, половину... Да, я сама замечаю, что что-то не очень из а микрофона получается. Да. А, вопрос поподробнее можно остановиться на пункте про хозяйство. Почему вы его выделили вместе с обороной вторым важным? вместе с тем известно, что это ну, такая не очень прибыльная и малолюдная отрасль, но известно, что в Европе его, его почему-то тоже поддерживают очень сильно. Вот что за это стоит? это Ну, только я сразу скажу, что это очень прибыльно. Вопрос заключается в другом. Вопрос заключается, и даже вопрос не в пищевой безопасности. Для большинства мира они значит, обеспечены. Есть такая проблема пищевой безопасности. Может быть, но не для развитых стран. А на мой взгляд, самое важное заключается в том, что сельское население репрезентирует страну, репрезентирует народ. И поэтому очень важно, чтобы оно сохранялось. И можно сделать прекрасную экономику вообще в населения. Экспорт, будем завозить и так далее. Но э, по ни... я не хочу сейчас обсуждать почему, но каждая страна стремится к тому, чтобы сельское население оставалось. И чтобы страна была достаточно равномерно заселена. Чтобы жизнь, так сказать, была, э, то есть вся территория была наполнена жизнью. И я думаю, что в этом в значительной мере есть причина того, что во всем мире сельское хозяйство пользуется преференцией. Спасибо. Вера да. Генина, ключевые моменты в работе с ценностями, в гражданском движении, в социальном движении. Какие вы выделили ключевые моменты в этом? Нет, я это у нас есть проблемы с реформой социального сектора. Это проблема одна. А наш социальный сектор никуда не годится. Социальный сектор это не социальный сектор производства, а социальные услуги, то есть пенсионная реформа, пенсии, годы, социальные годы, значит, что там еще, здравоохранение. Все это нас просто не реформировалось, то есть мы отстали от всех стран. Поэтому здесь, ну, просто, именно это истощает наш бюджет. Потому что мы э, ну, очень неэффективны в оказании вот этих социальных услуг. Э, это, это как бы важная система реформ. Своя подсистема реформ, она должна быть осуществлена. Очень многое там, в частности в пенсионной реформе, зависит от системы доверия. Невозможно сделать рациональную социальную реформу, если мы не доверяем государству. Тут, тут, тут очень сложно есть связи. Поэтому государство должно быть полно понимания того, что ему не доверяет. Когда оно делает эту реформу, оно должно показать людям, что да, вы мне не доверяете, но я приму инструменты которые повысят наше доверие в этих условиях. Вообще в, во многих реформах, поскольку их делает бюрократия, а бюрократия наша ориентирована на процесс и на результат. Поэтому реформа как бы очень формальная. Ну, например, если вы хотите сделать э, так, чтобы накопленные деньги были, по крайней мере, не менее надежны, чем в банке, по крайней мере, а должны быть более надежны, то скажите, какой нормальный человек будет верить в государство, что через 40 лет оно ему сохранит эти деньги. Значит, бюрократ вот эту фразу просто не принимает во внимание. Вместо того, чтобы сесть и задуматься, что нужно сделать, чтобы вы ему верили в условиях неустойчивого государства, он просто говорит, ну, об этом мы не, это мы не будем обсуждать. Но если мы это не будем обсуждать, это, это заведование удачи. Значит, но вы скажете, разве есть такие способы? Да. Если мы с вами сядем и будем решать, как сделать так, чтобы в условиях недоверия государства обеспечить устойчивость, я могу сказать, да, например, значительную часть держать в золоте или в иностранной валюте. Это невыгодно государству. Выгодно, чтобы население держало в нашей валюте деньги. Но давайте скажем так, это невыгодно государству, но это обеспечит доверие, которое потом вот мы начали уже говорить о методике реформ. Если вы ориентированы на процесс, у вас все реформы будут неудачны. Спасибо. Да. Пожалуйста. И потом Валерий Пекарь, потом вы, а потом вы. Александр Ильич, да. полгода назад вот приезжал ваш коллега Александр Алзан. Да. Он... да, мы с ним даже вместе выступали. Да? Да. Вот. И он отвечал, мне посчастливо задать его вопрос, вот, а как раз вопрос ну, особенно, вот, как вы задали. Вот, кстати, это вопрос относительно смещения культурных ценностей в сторону европейских. Да. Да. И вот ему задали такой вопрос. А что бы вы в первую очередь сделали? Вот я хочу ваш комментарий услышать. В первую очередь, кто а, должен что? сделать? Государство а, да, или кто-то? Да, естественно, да, естественно кто со стороны делает? правительства, со стороны государства. Вот. Как, как поступить, скажем, новому правительству для того, чтобы... Я расскажу, да. Очень просто. Да. давайте я скажу, что это сказал Аузан, а это вы прокомментируйте. Ну, почему? потому да. что У нас очень вопрос конкретных действий. Вот. он ответил так, что есть такие организации, в которых формируется, так скажем, культурный код насилия, агрессивный код. Это такие организации, как тюрьмы, это армия, это детские дома могут быть, может, некоторые школы. Он говорит, вот в первую очередь надо заняться этими организациями, чтобы там не было насилия. Потому что это насилие, оно живучее проникает в социум, и там уже появляются такие правительства, воров правительства, там, дебистов, правительства, еще кого-то. Вот. он говорит, надо, сначала это остановить. Вот ваш комментарий, пожалуйста. Ну, это абсолютно необходимо, но это я не с этого я начинал. Потому что это изменить можно, только изменить народ насилие не стимулируется правительством. Оно так, как минимум, вернее так, оно не возражает против этого, так легче управляет. Но люди сами это насилие осуществляют. Я бы все-таки начинал бы, если бы директор был я, да. то я бы начинал с того, что я бы посадил в тюрьму за, за коррупцию моего близкого родственника. Вот это, то есть, Вся система управляющая должна получить жесткий сигнал, что коррупция может. У нее есть много путей, как бороться с коррупцией, но вот этот жесткий сигнал смерти, что это будет наказываться, это очень хорошее начало. Спасибо. Спасибо. Пожалуйста, Валерий Пика. Александр, какой вопрос? авторитаризма. Для того, чтобы, э, для того, чтобы реформы провести достаточно жестко, быстро и эффективно, необходимо определенный уровень авторитаризма. Правильно? Неправильно. А, потому что, вообще говоря, люди к реформам не готовы, реформы всегда не популярны. Когда они начинают, всегда хотят их быстренько остановить. Ну, представьте себе Петра Первого, который спросил, бы бояре, вы хотите реформы? Как быть в этой ситуации? Как э, пройти между э, необходимостью соблюдать демократический нормы с одной стороны и э, необходимостью достаточно авторитарного подхода к реформе с другой стороны? Как сделать это в большой стране, не такой маленькой как Сингапур. Э, или... а как это было сделано в Польше, большая страна, и никакого авторитаризма, и они провели все реформы. Это вопрос. Значит, вопрос успеха реформ. Я еще раз повторяю, это вопрос э, состояния народа. Значит, реформы должны быть проработаны таким образом, чтобы люди были готовы, понимали, что, зачем они нужны. Реформы не... Я вам приведу просто пример, э, чтобы понять, что такое проработанное. Представьте себе, что э, существует такая противная вещь, как монетизация Вот очень люди не хотят чтобы была монетизация льгот. Потому что их обманывают на этой монетизации. Хотя это совершенно необходимо, иначе просто деньги уходят впустую, пустую, если льготы э, универсальны. Дешевый газ. Да? Э, теперь представьте себе, что вам дается выбор. То есть существуют две параллельные системы. Вы можете работать в старой системе, а можете в новой. Обратите внимание, у вас есть выбор, и дело чиновника сделать так, чтобы монетизация была выгоднее, чем общая э, ну, старая система. В такой системе чиновник будет вынужден извиваться для того, чтобы сделать ее эффективной. С другой стороны, и население будет само будет переходить в нужную систему, потому что она более выгодна. Почему вы считаете, что надо обязательно изнасиловать насилие? Понимаете? Понимаете, вообще монополизация социальной политики, это неправильно. Если вы хотите, например, у нас, скажем, ну предположим, я сейчас просто наугад говорю, предположим, существует государственная структура, которая выплачивает больничные, скажем. А кто вам сказал? что она должна быть одна. Почему не сделать рынок таких услуг? Может быть, нам это дешевле обойдется в стране. Вы помните, что существуют даже частные тюрьмы, которые лучше, чем государственные. То есть я вас уверяю, что если мы сядем с вами и продумаем любую самую противную реформу, выяснится, что она не такая уж противная. Просто никто никогда не задумывался, как сделать реформу так, чтобы... Это было какой-то какой-то какой мазохизм такой, да, это должно быть очень жестоко, очень неприятно. И чем, чем решительнее реформа, тем либеральнее, тем она больше должна быть неприятна. Кто это сказал? Хорошо, спасибо, за прекрасную встречу, за отличную. У меня уже будет. <связать> <связать> я вас я не хочу сейчас поблагодарить. Меня зовут Ольга У меня такой вопрос, может быть, стандартный. Име ли прав... Имеет ли право на жизнь такой налог, как НДС? <связать> а, ответ такой. Я уже сказал, что я не специалист по налогообложению. Но если мы хотим быть европейской страной, то у нас нет выхода. Вы понимаете, когда мы, когда мы э, вообще это есть спор, у меня с Глазием был такой публичный длинный спор, понимаете? Когда глазив, вы знаете глазева, да? да? Когда глазев... Самое смешное, что нас познакомили, когда были молодыми людьми. Никто не думал, что так получится. Да? У нас был общий шеф. Но так или иначе, э, я говорю, что расчеты, эффективность там перехода к Европе или оставания в э, евразийском пространстве, я как расчетчик эффективности категорически отрицаю. Потому что в расчетах, это касается и в расчетах эффективности есть такое простое правило, аксиома, что экономические расчеты тогда имеют смысл, если сопоставимы внеэкономические параметры разных вариантов. Если они не сопоставимы, то никакой расчет вообще не должен производиться, потому что он теряет смысл. Если вы сравниваете экономические состояния в Европейском Союзе, в Евразийском Союзе, в том числе и там налоговые системы, то вы совершаете ошибку методическую, потому что вы выбираете не прибыль от того или иного состояния, вы выбираете судьбу. То есть в основном вы решаете вне экономические вопросы, а экономика играет в этой ситуации второстепенную роль.